День рождения города с размахом. По такому случаю в Алматы-арена состоялся грандиозный концерт, где собралась многотысячная толпа гостей. Если отмечать праздник, то только с музыкой. А вот поздравить жителей города Яблок собрались только лучшие мировые, российские селебрити и, конечно же, казахстанские артисты. Турал, Амуаш и яркие девчонки из Шанис подарили всем гостям вечера свои музыкальные перформансы. Взрывных хедлайнеров этот вечер было немало. От души похулиганить на сцене, а также зарядить драйвом успели и группа «Градусы», и популярный ныне «Союз» Сюзанна и Мальбек. Стоит отметить, что нашумевший хит «Гипноза» напевала почти вся Алматы-арена. Ребята, кстати, признались, что очень любят казахскую национальную кухню. Мы любим есть коня, баструму из коня, вареного коня, вообще все, что связано с конем. А вот «Градусы» решили поздравить алматинцев не только со сцены, но и после выступления. Наши дорогие, любимые, и в розницу, и оптом, мы каждого поздравляем с этим замечательным днем, днем города. 1002 года, правильно? Ну, вы знаете... Молодой город. Да. Скажем так, да. Да, друзья, процветайте, позволяйте себе все, что вы себе позволяете, и приумножайте это еще во много-много-много раз. Ну и главной вишенкой на этом музыкальном празднике стало выступление Редфу, который и сам не по-детски оторвался и многотысячную публику раскачал. Кстати, артист признался, что в гостях у нас впервые, и дал честное слово, что обязательно найдет время познакомиться с городом. Я впервые в Алматы. До этого я был в Москве, был на территории СНГ, но в Казахстане не бывал. Сегодня был по-настоящему сумасшедший день. Подготовка к концерту заняла очень много времени. Поэтому я лишь насладился видом из окна автомобиля. Ничего другого посмотреть не успел. Но завтра у меня выходной, и я обязательно ознакомлюсь с вашей культурой и с красотами города Алматы в полной мере. Что ж, такую вечеринку точно никогда не забудешь. Остается надеяться, что мощный заряд взрывных выступлений останется в сердцах жителей южной столицы надолго. Процветай и радуй нас, город Яблок. Happy birthday, Алматы! Ура!